Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Сакральные Знания. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки, за добрые слова в адрес моего канала. Благодарю вас за подписочки. Благодарю. И вуаля, на сцену выходит розовая змейка, фиолетовая и зеленая змеечка. И сегодня на Мира Сакральных Знаниях посмотрим карту дня, потому что на другом канале у меня идет загрузка мощной чистки. Чистим отшельничество. Очень была непростая чистка. Очень много опять всего сняли. Отшельничество — это пауза в жизни, это остановка в жизни. Это аскеза, это отказ от всего. И это было переложено, наслано. Или когда-то сами что-то такое сказали. И еще снимала с прошлых жизней. Ну, давайте часы возьму. С прошлых жизней, если какие-то аскезы или что-то, долги какие-то тянутся, это тоже снимали. Тяжелейшая чистка была. Поэтому будем, пока там грузится все, здесь будем смотреть. Карта дня. Что нужно знать тем, кто выберет розовую змеечку? Что нужно знать тем, кто выберет фиолетовую змеечку? Что нужно знать тем, кто выберет зеленую змеечку? Так. Начнем с розовой, фиолетовой немного подвигаем. Так. Розовые змеечки. Что нужно знать вам сегодня, кто выберет? Карта дня. Что гремит, что стучит, что на пороге вашем стоит. Интересно. Кому-то аист принесет ребенка. На вашем пороге стоит рождение ребенка. У кого-то зарождение новых дел. Да? Правильно понимаю? Ну-ка давайте расширим. Ребенок — это еще новые дела, новые возможности. Ну, ёпа мать, это как это так? Подождите. Что это значит? Здесь двояко говорится, поэтому я переспросила, даже удивилась. Здесь у кого-то из вашего рода, род, да, древо рода. Здесь у вас открываются возможности, да, если ваши дети там в детородном возрасте, да, или вы молоды, да, и в детородном возрасте, что у вас аист вам принесет в ваше гнездо нового ребенка, новые возможности, новые рабочие какие-то моменты, да, то, о чем вы мечтали. Вам открывается, а у кого-то из вашего рода, те, которые крысы, вот древо рода, им пришло сообщение, что у них невозможность больше родить детей. Здесь и про вас говорится, и про ваш род. А про ваш род с мужской ветки и опять с отцовской ветки. У вас идет открытие, а там полностью перекрытие. Им пришли какие-то бумаги, документы. Гора препятствий невозможно. А что там? Там раковая опухоль у кого-то. Там раковая опухоль у какой-то лисы, у которой морда в пушку и колдуна. А кто лиса вам?
Ну, люди из рода, которые забирали возможность у вас воровать. Здесь ваша родня какая-то и кто-то взрослый. Возможно, может быть, тут и мужчина вылезет. И опять же, и деверь какой-то, и заловки тут могут, и отцовские сестры тут могут, и ваши двоюродные сестры могут выйти по отцовской ветке. В родне пришли документы о том, что у них раковая опухоль. Рак. И уже гора препятствий, то есть точка невозврата. Вашему врагу пришло, что точка невозврата, и это связано с детородкой, с деторождением. Мочеполовая система. Раковая опухоль. У кого-то заловкам, деверям, теткам, дядькам, по отцовской ветке или же по мужу. Закрадники ваши, детородка, смерть. А у вас, наоборот, открытие. Через отсечение. Вы их от себя отсекли, а они сейчас жить-то невозможно без ваших энергий. Да, вы кто-то почистились, а кому-то надо вот еще и новую чистку доделать. Там отшельничество, аскезу мы снимаем с себя. Там очень сильная была привязка через двумя замками сковывали человека, чтобы он кормил своей энергией кого-то из родни. Понимаете? Вот здесь кому-то надо тоже доделать, сделать еще эту чистку, которую сегодня я делала. Здесь в роду узнают, что у них пришли документы, то есть они тут сдавали какую-то кровь, им пришло известие кто-то теряет ребенка, да? У ребенка, кстати, может быть, у ваших родственников, которые на ваших энергиях детей рожали, могут узнать, что у их детей, маленьких детей, какие-то раковые опухоли. У самих стариков, да, из вашего рода, могут знать, но это могут быть и внуки. Раковая опухоль развилась у кого-то у ребенка, и смерть ребенку. Невозможно это исцелить. Почему? Потому что уже точка невозврата. Вот они пока сидят на ваших энергиях, что вы их кормите, вы их исцеляете, они к вам подключаются, а здесь кому-то, чьему-то ребенку перекрыли из рода опять мужа и из рода отца. Это не ваши дети. А у вас наоборот, кто смотрите меня, возможно, новое рождение в семье, в роду, а врагам, дядькам по отцовской ветке, деверям и этим свекровкам, с этим заловкам, зятьям им, и их детям или внукам уже идет смерть, и это получили подтверждение. Излечить нельзя, уже точка невозврата. Что нужно знать? Ваш враг из рода, который получил какие-то документы и бумаги о том, что у кого-то ребенок болеет раковой опухолью, выявилась, а у кого-то они сами. И чахнет, и гаснет их род. А может быть тут еще и по материнской ветке. Ну, нет, говорят. Отцовская родня и родня по бывшим мужьям. Тут идет. Им придет сообщение о том, что невозможно больше кому-то из них рожать, их детям, внукам. И у них самих раковая опухоль. Исцелить нельзя. Точка невозврата прошла. У кого-то мочеполовая система полностью переклинила, и там все уже сгнило. У вашего врага будут такие, письменное доказательство. Это уже получение анализов на руки.
а у вас наоборот открывается. Фиолетовая змеечка. Что нужно вам знать? Книга судьбы. Солнечные боги. Ну что, крест-то зачем тут? Здесь что? С восходом солнца, опять же, могила, которую нельзя преодолеть, да? И из-за опять, когда-то делали крадники, лезли в вашу родовую систему, но здесь лезли уже в материнскую родовую систему. Крали вашу судьбу женскую. Крали вашу женскую судьбу, счастливую долю. Ну, видимо, я уже сделала чистку, мне начинает уже новую эту энергию показывать. Слушайте, тут больше это новая моя чистка уже. Но это же не для всех, блин, еще же никто не сделал. Ну, карты меня уже это видят, энергию считывают. Делайте новую чистку, там такая мощь охеренная. Так. Вашу женскую судьбу крали. Здесь женскую ветку лезли. По материнской ветке в родовую. Крали вашу судьбу, счастливую судьбу, да? Вот он, корабль вашей судьбы, парусник. Мужчина какой-то крал. Мужчина, который мог с вами переписываться по интернету или какой-то колдун. И этот человек сейчас полностью остановлен. Человек когда-то мог быть несостоявшийся партнер, который может быть военным, врачом, нотариусом, адвокатом, человеком сильного слова. Может быть, он и судьей, может быть, я не знаю, кем-то в правительстве. Или может он быть каким-то депутатом, большим начальником. Вот такой человек крал у вас судьбу, забирал ваш парусник судьбы. С этим человеком как-то были через документацию какие-то, через документы общения. Да, этот мужчина полностью остановлен. Это ты не сбывшийся человек, которого вы могли знать с молодости, да? Здесь какой-то колдун, который крал вашу судьбу, и судьбу крал, причем с молодости. Туда, здесь 28 лет вам могло быть. Хоть мальчики, хоть девочки смотрите. Этот колдун полностью остановлен. Колдун мог быть с вами знаком по интернету. Интернет-знакомство. Какая-то переписка. Ну, человек сильный был. Смог вашу судьбу когда-то покрасть. Но крал он у вас судьбу с 28 лет. Сейчас этот человек полностью остановлен. У вас прошла чистка. Или будете делать чистку. Даже вот через то, что он покрал вашу судьбу, этот человек, да, какой-то колдуняка тут. Колдун, опять же. Колдун, человек военный, человек может состоять в каких-то организациях, мафия, какая-то тусовка колдовская.
человек был при бизнесе, при богатстве, или же он был военным, служил врачом, может быть, еще был. Этот человек полностью остановлен, поскольку он влез в вашу судьбу, и причем в материнскую ветку, вашу женственность крал. Да, если мальчики скажете, как женственность, залез в вашу родовую ветку по материнскому роду, и оттуда забрал рождение даже у вас детей. Теперь это отсекается у человека, что-то там опять с ребенком. Сегодня все про детей. У мужика в доме гроб. И это связано с его ребенком. Потому что когда-то он лез в вашу материнскую ветку. А по материнской ветке вам судьбоносно было родить ребенка, да? Вот мальчики, хоть смотрите, материнская ветка давала вам, ваши предки давали вам преимущество родить какого-то особенного ребенка, да? А вы не смогли родить, а колдун какой-то у себя родил. Но у вас это с 28 лет забирают. И этот человек сейчас полностью остановлен, в его доме будет смерть ребенка теперь. То есть там убывает, здесь прибывает. По-другому не бывает. Я уже стихами заговорила. Может быть, человек какие-то, вот этот мужчина, колдун, с которым вы общались через какие-то документы, по интернету. Может быть, он какими-то прибаутками разговаривать, что я начала разговаривать стихами. Здесь какой-то человек, колдун. Колдун, адвокат, нотариус. Мог быть вашему отцу какой-то дружбан еще, кстати, который тырил вашу возможность, хоть девочки, хоть мальчики. По материнской ветке у вас должен был быть не один ребенок, скорее всего. Если вы никакого ребенка не родили, то этого забрали. А скорее всего у вас должно быть несколько детей. У колдуна будет смерть. С этим мужчиной вы общались. В 28 лет у вас отобрали возможность родить ребенка. Перекрыли полностью, а там у этого мужика, колдуна, адвоката, нотариуса, судьи или же какого-то военного. Еще этот человек мог быть, ну, когда-то несостоявшимся вашим партнером. А у него в позднем возрасте родился ребенок. Смерть ребенку там идет. Может быть, смерть внуку. Говорят, сам себя ужалил, сам себя укусил. Человек этот, когда украл у вас эту возможность. Ну вот они крадут, понимаете, они же надеются, что никто это не снимет никогда. И что этот ребенок, который должен быть в чужом роду, родиться, что он будет жить. Ну, допустим, даже если ребенок этот не 4 года ему, а до 13 лет дожил, и сейчас еще страшнее его потерять, чем у этого колдуна вообще бы не было ребенка, понимаете, да? Или внука. Сейчас в таком возрасте это же страшно терять. Солнечные боги так хотят. По детям что-то идет тут все. Ну, значит, вас с детства тут уничтожали. Это не может быть наша прихоть. Такие вещи делают только по высшим силам, когда бывает приговор богов. Когда люди охренели и уже не знают никакого, знаете, стоп-кран нету. Убивают, воруют, детородку. Все на свете. Ну, давайте третий посмотрим. Зелененькая, вам что тут предупреждение? Ну, почему-то предупреждение. О чем нужно вам знать, что гремит, что стучит, что сегодня на вашем пороге стоит, мои дорогие.
Какая-то заговорная магия от какой-то женщины, которая не совсем хорошо с головой. Женщина находится на вашей в рабочей сфере с вами, соревнуется. Женщина читает какие-то заговоры, по воздуху пускает, может быть, в окно смотрит на вас и читает. Или просто по воздуху отпускает. Есть у этой женщины помощник, который помогает ей делать крадник. Эта женщина, возможно, немного старше вас по возрасту, которая обращается к какому-то мужчине, который помогает ей что? Скрысить, стащить с вас красоту. Тут больше будет. Женщина с рабочей сферой. Хочет стырить, стащить с вас красоту, молодость, я так понимаю, да? И остановить вас в вашем движении, в ваших достижениях, в ваших движениях. Сегодня она читает, эта женщина, с работы. Обращается еще к мужчине. Мужчина, опять же, колдун. Мужчина какой-то знающий, как сделать крадник. И что? Хотят вас остановить в вашем движении, чтобы вы никуда не двигались. Женщина с работы, у которой есть мужчина, помощник. Мужчина-крысятник, который научился очень даже славно делать крадники. Солнце, ваша судьба, звезды, ваше сердце и сила. И клевер. Ну вот здесь я бы вам все-таки посоветовала точно вот эту чистку сегодняшнюю сделать, потому что там у меня сказано, как солнце взойдет, и это в сердце ваше укрепится. Солнечные боги, ваша судьба, звездность, ваше сердце укрепляется, сила дается вам. А враги отсекутся у врагов. Они сегодня читают на вас. Хотят вас остановить, чтобы вы никуда не двигались, чтобы у вас работы не было. Женщина в рабочей сфере с вами соревнуется. Она старше вас немного по возрасту, очень хочется ей. И тут дети отсекаются. Дом. И моментально этой женщине в дом пойдет по башке ей. Вместе с колдуном. Здесь сегодня идут начитки. Вот в вашем случае здесь о том, что враг наказывается, а здесь сегодня опять на вас читают. Опять на вас читают, пытаются вас остановить, ключом закрыть, чтобы вы никуда не двигались, чтобы у вас ничего не было, чтобы вы свою звездность не взяли, чтобы вы не сделали чистку очередную, чтобы вы никуда не двигались. Здесь говорят, что вам наоборот нужна чистка. Да. Опять пытается крадник вашей красоты, молодости, ваших дорог и остановить вас. Чтобы вы никуда не двинулись. Колдун и колдовка какие-то, они с работы. Мужик наблатыканный делать именно крадники. Ну, защита с ваша, понятно, что сработает. Ну, я бы тут порекомендовала еще сделать новую чисточку. Здесь мощная ваша судьба вам вернется. С рассветом у вас вообще все будет красота. А им вообще отхерачат до невозможности. В дом, говорят же, идет, да, отсечение. Вот такая женщина, которая сегодня тут на вас читает, еще мужчину призывает. Здесь вот эта женщина, может быть, военизированная охрана. Здесь где-то человека... Какая-то работа связана с охраной, связана, я не знаю, какими-то пломбами. Может быть, железная дорога, где там пломбируют вот эти вагоны, да? Или что-то охраняемое, какие-то территории. Какая-то женщина с вот этим мужиком. Что-то с охраной связанное, какой-то территории. Где они пломбируют вот эти вот вагоны. Или какое-то агентство по охране, ну то есть целое агентство, где работает множество людей, которые охраняют какую-то территорию, да, вот нужно, заказывают им такого агента, чтобы он
Там магазин охранял там аптеку, я не знаю, детский сад, школу. Что-то вот такое тут связано с вот этим. Пытается читать сегодня, чтобы вас остановить. Здесь сегодня предупреждение вам. Ну, чисточку новую сделайте, все будет нормально, прекрасно. Сильно их перевернет тут. Эта женщина, походу, с вашего дома делает даже еще коперы. Стяги с вашего дома, потому что дом вышел. Ей в дом моментально идет откат. Человек крадет вашу, как бы, семейность, ресурс вашего дома. Ну, здесь чистка новая нужна. А здесь предупреждают, в 2 случаях враги наказываются. Ну, опять же, кому нужна чистка отшельничества, очень мощная и сильная, новая чисточка у нас идет. Защита отобьет, которая сейчас у вас есть, врагу по-любому пойдет откат. Но я бы тут все равно посоветовала еще бы новую сделать. Вот с вами я, Амира, и мой канал Амира Сакральные Знания.